И что такое? Шип. Так вот, на пешеходном переходе. Господи. Болеешь, что ли? Ну ладно. Ты как? Ну ладно. Ого. Это кого ты взял? Вон. Только не задела? Поездка в Нью-Йорк на фестиваль Comic-Con. То есть, друзья, Нью-Йорк, понимаете, да? И фестиваль. Воу. Более того, скоро будем разыгрывать подписку на amediateku.ru на целых полгода. Я, честно, вчера зависла на этом сайте, потому что там огромное количество сериалов, и я смотрю несколько параллельно. Если что, пишите мне, я посоветую вам. Не надо смотреть параллельно. Твою мать! Ты куда лезешь-то, ебаный, по голове, а? В плане общения. Вот. И... Да блин! Трындец! Ой, блядь, ебать, тормози там, пиздец. Ой, блядь. Едь, а ты что? Да. Ёб, ты видел, он шел. Меня засняло. Ебать, Тулюсю я... Ой, господи. Ай, блядь. Там вылетел, смотри, фонари снесли Да нахуй. Ну мы не сейчас. Вот. Ба, клубнику уже продают, глядите. Вот-то. Ух ты. Ой, что случилось? Что случилось? Не знаю. Ребят. Что случилось? Все расскажу, да. Что расскажешь? Ебать. Че? Обфуру. Кто? Вот этот. Вот, сейчас, чиркну. Да? Ну, обфуру. Быстрее, это, Дима, стой. Вызывайте скорую. Ребенку, дети все скорую. Ёб твою мать.